Покупала курочек в начале лета с какой-то птицефабрики. Они были ободратые, такие страшненькие. Ну, он одна и до сих пор никак не оперится. В общем, даю я им витамины. Даю и шкурки с лука, и луковый жмых даю. И, в общем, начали они у меня сильно болеть с самого начала. Одна, вторая, одну отпоила, вторая начала. Поила, лук, чеснок, сок выдавливаю, развожу один к одному. Рыжуха болеет уже 2 месяца. И вот еще одна напыжилась. До этого я им тоже давала антибиотик. Разводила с водой, и они пропивали. Вот такой. Но не помогло. Теперь вот опять прошло уже 2 месяца, и я опять решила давать этот антибиотик. Но уже стала колотить четвертинку таблетки на стакан воды. И заливаю каждой в клювик по 6 кубиков утром и 6 вечером. Не знаю, поможет или нет. Бедные курочки, какая у них жизнь досталась. А то в клетках жили, а теперь вроде бы на волю. Ну вот, другая напасть. Чихи, чмыхи какие-то появились. Что за беда? Не знаю, как уже с ней бороться. Каждыми днями эти процедуры. Кто и чем победил эту болезнь, подскажите.